Ну здравствуйте. Вы откуда? Вы блогер, по-моему, я вас видел где-то. Видел, да? Да, да, И что? Стрим. Что ты видел? Стримы, по-моему. Я заценил ваше кресло. Посмотрел, <связано> думаю, такой дедушка. <связано> такой дедушка. И это, такое кресло. Боже мой, да. Ну, ну как бы, фальшиво, это не есть натурально. Хорошо, выглядите. Кто, я или кресло? Лакоста у вас. Вы... вы. О, а нет, я спрячу. Все хорошо. Да. Хотел бы вас спросить, вот поскольку с Россией, да? Э -э -э да, у меня что написано Россия. Сейчас вы стрим ведете. Ага. И что там, сколько нас смотрит? Да, я и вы. Ж -ж Жена ушла. Не, ну я имею в виду, вы не снимаете сейчас, стримите. Да, вы у меня в прямом эфир. эфире. Сколько нас смотрят? Да, мало. Сколько? Сейчас, сейчас скажу. 70 человек. О, нормально. Я только что начал. Начали? А. Я понял. Ну, раз вы спросили меня, я вот так, значит, большинство знаю, когда если вы спросили, то вы, значит, не хотите, чтобы я задавал неудобные вопросы. Я правильно понял? Да я не знаю даже, смотря про что, про политику, мне неинтересно. О чем еще? Давайте про войну. О, это тоже же политическая. Это, это же не политика, это война. Это политика. Но политика была до войны, а уже когда война, это же война. Это все политика. А политика все политика. А можно спросить, что, можно спросить уже такое конкретно. Крым это Украина или Россия? Крым это Россия сейчас. Россия. А раньше, как вы думаете? Ой, раньше это было вообще татаро-монгольское. А как вы считаете, же... э, э, вот как вот хочу вас спросить, как вы считаете, когда в сорок первом году Гитлер захватил Крым, это было Крым немецкий или советский? Ой, не могу узнать, я же не в политике не а силен, не политики. и в истории тоже. И в истории не силен. А в чем силен? Ой, да я в технике торгую. В технике. Могу Давай по технической, смотри. После технической сексуальной близости с кролицы Машки с и кролем Ваской, после сексуальной технической близости, через какое время кролица рождает кролиня? Да я не знаю, вы, наверное, вам виднее. Вы так же я занимает? на инженерию пошел, на технические. Вы кролями занимаетесь? Да, кролики? я кого О, сколько у вас килограмм самый большой? 2-3 килограмма чистого диетического мяса. Так это мало. А, больше не на. Чего это мало? А собственно. не надо больше. Это мало. Ну мало не мало, но ну, хватит. А знаете, как отличить оригинальную лакосту футболку или нет? Нет, а не знаю, ли? не хочу знать. Мне это Чего? не интересно. Так а почему нет? Это же интересно. А очень. мне не интересно. Вдруг на вас фальшивка надела? Ну, может а вы быть, при... да. Может а быть. вы в прямом эфире. Да, вот, да, печаль. Ты ж плохо. Да. У меня футболка Наса, кстати. Как О НАСА вы в космос летаете, боже. Э -э нет. Ну давайте не think. про футболку и не про локост. Давайте мы как бы и не про кресло и, и так. Чего? Ну кресло хорошее. Даже я ж понимаю. А что за кресло? Можете показать? Его? Нет, не могу. Чего? Не хочу. А я должен отвечать на вопрос. Ну кресло я называется не... Формула. Формула. Это российское название? Нет, не нашими у вас, буквами. У вас российское кресло? Нет, не нашими буквами написано. А какими? Ну есть машина Формула. Ты слышал про такую машину? Ну спортивная, да. Да, вот видишь, вот видишь вот. Но а вы вы все это... берете, даже заграничные слова. Это что же как бы все в русской? Так вы, у вас кресло ну, и май что -то? тоже русский. Кстати, май это тоже русское слово, да? Май. Да. Месяц года. Ой, я не знаю. Я ну, не, не знаю. Не я, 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 я А апрель? Ну, не... это же русский слово. Русский. Русский. Апрель, я это не русский. Русский. Я же не, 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 русский. А и кто ты я? Ой, я вообще турок смешанный. Турок смешанный. Ну, гражданин э, Российской Федерации, чи не? Ну, так, так само. Люблю Российскую Федерацию, люблю всех. Значит, ты, значит, смешанный Турецкий федераст. Федераст? Федераст. А, да. Просто я этот, как будто бы мат такой. Ты, ну, ты, я ну, же понимаю, ну, что ты русским стал, и уже, ты, как то сказать, ну... Не, разве я похож на русского? Вообще, русский это не я не, по, я не по обличию, я по паспорту. по паспорту какой национальности? По паспорті не пишут национальности. Ну, от, именно. Я ж мне кажу, я а ж та... не пописку, там пишу, що ти громадянин Російської Федерації. А я ж тебе запитав, хто ти по національності, ти сказав, що ти змішаний турок. А раз ну, змішаний, тоді ти змішаний турецький федераст. Uh, ну, останнє слово я не понимаю. Можете ну, розробити. ти ж громадянин федерації чи ні? А, uh, ну да, да, типа федера... ну понял, да. да. Значить, ти федераст. Ага. Ну що зробиш. Ну ви ж тоже не повністю в Україні. Ні, я, я написано в паспорт у мене громадянин України. — Ні, ну ми в Україні родились. Ні, не, не в Україні родився, і паспорт є зараз з 91-го року, як почали давати, то там написано громадянин України. Ну это ж хорошо. О, доже, так. Такий дуже, да. Ви такий емоціональний. Хто я? Mm. я? Мені теж дівчина вчора казала, така симпатична, казала, такий емпоціональний, такий енергійний, значить. <сумісті> <сумісті> Ви женате? Oh, да? А, так, да, От. А як жінку звати? Марія. А, Марія. Ні, вчора не Марія була. І так, все-таки, давайте ми. Э, Хорошие у вас шутки, но слишком старые. Старые? Да? Боже мой! Тоже я тоже старый уже. Был. Вот такие. Ну, все равно вы же этот развиваете канал, снимаете. Да. Надо же как-то что-то. Это... А да, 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 Более, да. более что-то новое. Ага. Ну и все-таки вы то не хотите сказать, что вы думаете про обставины между Украиной и Россией? Все, все будет хорошо. В конце все мальчика. Будет все будет хорошо. Ну я что же когда сказал? Ты, Света, не волнуйся, все будет хорошо в конце мальчика. Все будет хорошо. Да. Заира на пластинка. Слушай, что а как я... а, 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 а ты думаешь, а как ты думаешь, если Путин объявит мобилизацию, может кем объявит мобилизацию, или нет? Да не знаю. Завтра может снег пойдет. Ой, все може бути. Питається, чи Путін може об'явити мобілізацію, чи ні? Я ж не знаю, що он може. А як ти думаєш? Ой, я думаю, що нет. Ні, а тоді я тобі питання. Скажи, як йому дешевше об'явити мобілізацію, чи платити добровольцем від 3 до 5 мільйонів, а потім за убитого теж до 6 мільйонів. Як ти думаєш, чи краще об'явити мобілізацію за двор? Ой, я, честно говоря, не знаю. А, не знаешь. Ну ладно, ты ничего не знаешь. Слава Украине. Чекай, чекай, скоро... чекай, мы скоро приедем. Давай, слава Украине.